Здравствуйте, дорогие зрители, друзья! Приветствую вас на своем канале. Кто первый раз пришел ко мне на канал, я хочу представиться. Меня зовут Оля. У нас золотая осень, сухая, классная, комфортная, теплая осень. Посмотрите, какое небо голубое. Все золотое. А мы с вами сегодня будем переделывать корзинку, плести квадратными узлами. Вот помните, зимой плела я кашпо, кресло, шатер, и остался у меня, вот видите, шнур. Остаточки разного размера, но не выбрасывать же. Вот посмотрите, корзинка, хочу я ее обновить. Вот видите, остался шнур, и я буду делать вместе с вами. Берем шнур длиной 140 сантиметров. И посмотрите, нанизываю на него другие веревочки, шнурочки по 17 сантиметров. Кстати, корзинка у меня диаметром 43 сантиметра. И вот так вот, посмотрите, вот видите, какая петелька. Нанизываем на нее. Вот, видите? Вот так вот нанизываем. Можно петелькой вверх, а можно шнурочками вверх. Но сейчас вам все покажу. Вот видите? Получается вот так вот. Вот. Видно, да, вам? Прибиралась сегодня в шкафу, убирала всю летнюю одежду и вот наткнулась на шнурочки, на веревочки, на остаточки. И нужно же куда-то их девать, да. Кстати, я давным-давно уже хотела обновить корзиночку. Ну вот, видимо, время пришло. Это совсем не трудно. Плетем квадратными узлами. Первый ряд. Это мы плетем первый ряд. Вот посмотрите, можно шнурочками вверх, вот видите, кончиками вверх сделать, и получится совсем другой узел. Вот, сейчас вам покажу. А можно, вот он получается, вот видите, вот такая петелька получается. А если петелька вверх, то получается другой узел. Вот такой получается, если петелька вверх, получается вот так вот. Но если перевернуть, вот получается петелька вверх. Вот видите? А здесь получается вот так. Можно и с той стороны, и можно и с этой стороны. Кому как нравится. Я буду плести вот с этой стороны петелькой вверх.
Так, друзья, начинаем плести. Вот видите, в одном узле 2 веревочки и во втором узле 2 веревочки. Посмотрите. Значит, одну веревочку, которая справа, мы поддеваем под низ 3 веревочки. Вот видите, и затягиваем. Вот. Далее берем слева одну веревочку и 3 веревочки. Вот видите, тоже одну веревочку поддеваем под 3 веревочками. Вот это называется квадратный узел. Вот посмотрите, это квадратный узел. Далее, так, сейчас вам покажу еще раз. 2 и 2. Значит, мы берем одну веревочку справа, поддеваем под 3 веревочками, подтягиваем. Далее берем слева веревочку, под 3 поддеваем и затягиваем. Вот у нас уже получилось 2 квадратных узла. И так мы сплели первый ряд. Вот видите, вот так вот получается. Первый ряд у нас готов. Сейчас будем плести второй ряд. Сейчас вам все покажу. Итак, так, где у нас резкость? Вот смотрите, вот видите, вот получился один квадратный узел, вот второй квадратный узел. Я подробненько все рассказываю, чтобы было понятно. Одну веревочку убираю. Здесь получилось в первом квадратном узле 3 веревочки. И 4-ю веревочку мы берем из второго квадратного узла. Вот видите? Вот. И слева 3 веревочки пронизываем. Вот и получился у нас квадратный узел. Еще раз смотрите, 3 веревочки. 4-ю веревочку мы берем из другого квадратного узла, чтобы получилось у нас как будто бы в шахматном порядке. Я думаю, вам все понятно. Это у нас второй ряд. Итак, мы плетем второй ряд. Когда закончили плести второй ряд, мы начинаем с этого же ряда, где мы закончили, и плетем в обратную сторону третий ряд.
Далее плетем 4-й ряд. Один шнур, одну веревочку убираем. Получилось в одном квадратном узле 3 веревочки. И в другом квадратном узле мы берем веревочку из другого квадратного узла. Вот посмотрите. Вот. И начинаем плести. 4-й ряд сплели и плетем последний, друзья, последний 5-й ряд. Одну веревочку убираем, как всегда. 3 веревочки. Так, сейчас посмотрим у нас. Ага, вот. Вот видите? Вот так вот. И так далее. И получается у нас с вами 5 рядов. Все, готово. Далее, что мы с вами делаем? Вот так вот у нас получилось. И посмотрите, один квадратный узел, второй квадратный узел. Соединяем их вместе и обвязываем. Вот видите, поддеваем под одной веревочкой под всеми веревочками. Затягиваем. Вот, посмотрите. И потом еще раз мы также делаем. Затягиваем. Туго-туго затягиваем. Продеваем под всеми двумя вот этими веревочками, которые мы затянули. И вуаля, друзья, получилась кисточка. Вот, посмотрите. И вот так вот у нас будут кисточки. Я думаю, красиво будет смотреться. Вот видите? 2 узла. Одну веревочку берем, поддеваем, справа берем веревочку, поддеваем под всеми веревочками, затягиваем и потом еще раз затягиваем, чтобы ничего у нас не выпадало и было все аккуратно, и чтобы не развязывалось. И получилась у нас, друзья, кисточка. И вот так вот до конца. Вот. И посмотрите, вот так вот получилось. И теперь мы будем равнять кисточки, чтобы они были ровные. Вот, посмотрите, обрезала кисточки. И чтобы они не распускались, нужно кончики подпалить. Для этого нам потребуется зажигалка. Вот и все, друзья. Дерзайте, и у вас получится. Я думаю, получилось аккуратненько, красиво. По вечерам у нас прохладно. Мы растопили печь-камин, греемся. Комфортно, уютно, хорошо. Ну что, друзья, на этом будем прощаться. До скорой встречи. Пока-пока. Ваша Оля. Очень скоро с вами увидимся. А вам желаю, как всегда, несмотря на погоду, солнечного настроения и, конечно же, крепкого здоровья. А впереди у нас долгая холодная зима. И холодными вечерами мы будем с вами плести много интересных вещей, изделий.